И всем привет! С вами Никита99. Сегодня мы поговорим с вами о таком как бы механизме. Как этот механизм называется? Этот механизм, блин, называется... Ну, наподобие, короче, ловушка для шахтеров. Давайте мы ее продемонстрируем. Так, вот, как видите, мы сейчас... Вот. Представьте, что я шахтер и тут не песчаники, а камень. Давайте. О алмазики. А лава. -а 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 -а. И как видите, он сейчас умрет. Ну не умрет, что я в этом гемоде. а сегодня мы я я вам расскажу, как он действует. Эти лип Такие поршни срабатывают, передается сигнал, кстати, задержка 4. Вот этот сигнал, когда мы бьем, он прерывается и опять же снова восстанавливается. Для чего вот эта штука? Эта штука для того, чтобы толкать эти наши, как бы, алматики. Так, сегодня я вам покажу, как ее строить. Для этого нам понадобится липкий поршень. Липкий поршень. Так, что-то у нас тут такое. Ладно, давайте. Липкий поршень. Потом обычный поршень. Потом песочек. И красный факел. Так, где он тут? О. Так, для начала давайте мы построим саму схему. Так, как мы строим? Три сюда, три сюда, так, вот, вот так. Вот так раз, три, например. Вот такой он не длинненький будет. Для чего я тройку строю? Ну, как бы для того, чтобы есть тут одна проблема, когда вы строите, у вас видны эти. Ну, чтобы ее исправить, сейчас я посмотрю, сколько у меня тут. Так. Стоп. Раз, два, три, четыре. Четыре. Это получается. Вводим мы ее вот так. Тут у нас бы должно быть раз, два, три, четыре. Вот такая у нас расстояние будет. Это расстояние для того, чтобы не видно было как бы эти факелы, Не, не факела, а сами эти песчаники. Ну, или эти, как я не знаю. Короче, забыл. Так, мы строим. Сюда мы как бы делаем... Вот так, чтобы был промежуток обязательно. Это... Ой, песочек. Смотри. Так. Обязательно, чтобы был промежуточек. Или нет. А, нет, нет, сори, сори. Так. Вот тут у нас должно быть. Вот, вот так. Да, вот так, вот так. Потому что если так, у нас будет видно липкие поршни. И я вам сегодня расскажу, как это работает. Сначала давайте, чтобы не потеряться, сделаем вот так, активируем их. Это будет у нас происходить вот так. Мы сразу так застраиваем их. Вот. Так. Вот. У нас будет одна такая. Вот. Ну, давайте я сейчас не буду ли это строить. Ну, саму схему построила, а само это как бы здание нет. что это вот долго. Долговато. Так. Все, можно приступать. Сюда мы ставим эту. Как бы, ну, есть там одна такая проблемочка. Мы постоянно как бы у нас оно получается только со второго раза, когда бьешь. Но ничего, это не проблема как для нас. Вот. Так что сейчас делать? Мы вот так... Можно и так. Ну, смотря на смотрение вас. Так. Вот это мы убираем. Это сейчас не надо нам. Так, а кстати, чуть не забыл, нам надо еще ведро лавы. Лава зачем? Чтобы загорели вещи шахтера. Но тут еще можно построить волок, воронку. Эм, блин, неправильно так сделал. Ну ладно. Так, давайте мы сди... сделаем... Ага. Мы вот так уже сразу проводим. Тут мы ставим повторитель, чтобы сигнал был. Потом этот повторитель мы вот так проводим сюда. Потом, а тут у нас будет как бы можно песчаник, можно песок. Но лучше взять песок чтобы ему легче было этому раздачку толкать его. Выше моего любое можно сделать. А, кстати. Вот так. Вот. вот. так. Да. И тут мы ставим, ставим, ставим. Сейчас посмотрим что мы тут ставим. За два... А, раздатчик. Раздатчик. Повторить. Ой, повторитель, повторитель. Тут мы... Нет, немного. Вот. Да, вот так. Тут мы ставим факел. У нас сейчас будет, вот, он у нас так будет переводить. Все, наша схема готова. Вот, представьте, что я любопытный шахтер, и давайте я вам сейчас это все покажу в выживании. Я любопытный шахтер. Ну, представьте, что это все закрыто, и это место песчаника, булыжники. Или там какой-то еще. Так, о, алмазы. И так, странно. Ну, этого странно ничего не выглядит. Он сразу же как неопытный шахтер и как любопытный хочет это ломать. Он с первого лаз... раза ломает. Да, думает, что, все, я попал, сейчас так соберу. Ну, а когда вы второй ломаете, вы падаете и как бы все вы через мир потом выпадаете схема этого это очень проста с, ладно всем пока с вами был никита 99 подписывайтесь на канал ставьте лайки оставляйте комментарии всем пока